Добрый день! Мы продолжаем чтение рассказов Юрия Коваля из книги «Чистый двор», цикл рассказов, и из другой книги, тоже цикл рассказов под названием «Листобой». Итак, сегодняшний рассказ называется «Колобок». Я пошел на рыбалку, а за мной увязался дядя Зуй. «Ушицы похлебаю с тобой, и ладно», — сказал он. У ивы, склонившейся над омутом, я закинул удочки, а дядя Зуй сел у меня за спиной глядеть. Дело шло к вечеру, и солнце спокойно плыло над лесом. Но потом из-за бугра выкатилась туча, пушистая и разлапистая. Солнце нырнуло в нее, как в черное дупло, и небо потемнело. «Гроза идет», — сказал дядя Зуй. «Домой надо бы течь». Тут у меня клюнуло. Я подсек, и леска запела, натянувшись. Медный ясь засиял в глубине. Упираясь, вышел на поверхность, плеснул, затрепыхался. Я подвел его к берегу и выбросил в траву. Зорница пронеслась по небу, грохнула над головой, а ясь подпрыгнул в траве. Дождь вдруг ударил по воде сразу всеми каплями и с такой силой, будто 100 езей шлепнули хвостами о поверхность. Река закипела, зашевелилась, молнии гнулись над нею, а в свете их прыгал в траве пойманный ясь. «Ну и дела», – бубнил дядя Зуй, накрывшись плащом. «Страшно-то как!» Внезапно дождь кончился, и засияло что-то на ветках ивы. И сполз с них, потрескивая, покачался в воздухе сверкающий колобок. Он покатился к реке и вдруг подпрыгнул. «Что?» – крикнул дядя Зуй. «Что это?» Колобок повис неподвижно в воздухе и чуть дрожал, колебался. Ослепительный свет его резал глаза, а кругом огненного колобка горела радуга. Засияло все, и река, и кусты молочая по берегам, и листья рогоза прорезались из воды, блестящие, как лезвия ножей. Покачиваясь и кружась, колобок полетел над берегом и шел низко над кустами молочая, и взлетал, и стоял высоко, и обрывался белым яблоком, созревшим в небе. Да, явление удивительное. Вдруг померк его свет. Колобок раздулся и стал огромным черным шаром. В нем вспыхнули лиловые жилы, и грохнул взрыв. Мы бежали к дому. Дядя Зуй, насквозь мокрый, еле поспешал за мной. «Что ж это?» – кричал он. «Неужто атомная бомба?» «Шаровая молния». «Шаровая? Да откуда она взялась?» «Не знаю», – кричал я через плечо. «Иногда во время грозы получаются такие шаровые молнии». «Ага», – кричал дядя Зуй мне вдогонку.
Это, наверное, простая молния в клубок скрутилась. Ну, дела. Мы прибежали домой и сразу скинули мокрые рубахи. Поставили самовар. Ну и дела, твердил дядя Зуй. Простая молния в клубок скрутилась. Чтоб я больше пошел с тобой на рыбалку? Ни за что. Да, можно, конечно, перепугаться от такого странного явления. Колобок где-то на ветках ивы, и вдруг он движется, и вдруг ослепляет все вокруг, и подпрыгивает, а потом увеличивается. Был такой колобок, блестящий, яркий, и вдруг он увеличился, потемнел, но такие жилы в нем, как линии молнии, обозначились, а потом взрыв. Да, я не удивляюсь, что дядя Зуй так перепугался, и автор же перепугался, Юрий Коваль. И как они помчались от этого озерка, омут. Ну, омут – это и река, и, может быть, какая-то заводь речная. Ну, шаровая молния очень опасна. То иногда есть такие разговоры, такие случаи, что будто бы человек ее может притянуть к себе, и тогда человек и погибнет. Поэтому в грозу не надо находиться, во-первых, у воды, во-вторых, нельзя вставать под высокое дерево, потому что и вообще под дерево, потому что дерево может притягивать молнию. Конечно, молнии бывают разные, шаровые не так часто, но любая молния – это опасно. Бывают такие еще случаи, я слышала или читала, что шар даже влетал в дом, в раскрытое окно, и так двигался по комнате, а потом вылетал наружу. Ну, вообще можно представить, что если он взорвется в доме, то что будет? Пожар будет и гибель людей. Да, поэтому в грозу надо окна закрывать. И вообще надо быть осторожным. И по деревьям с осторожностью подниматься. Если уж так хочется залезть, то надо прежде подумать, как ты будешь спускаться. И не обломится ли сучок у дерева, ветка, за которую ты зацепишься. Все бывает. Лето несет много радостей, но таит много опасностей. Ну, до встречи. Сегодня маленький рассказ, но такой занятный, удивительный просто.